Привет всем! Я сейчас покажу, у меня новая камера. Сейчас покажу, как она перед зеркалом. Вот, купила. Меня муж подарил. Фирма Fuji. Вот такая вот большая. Удобная. Здесь делают фотографии и видео тоже. Вот первое видео делают. Эксперимент, короче, эксперимент. Я сегодня с утра ездила малость пошопиться. Так, не смотрите на наш бардак. И вот покажу, что я купила. Вот я купила себе к лету вот такая вот юбочка. Длинная, белая. Очень легкая и красиво на мне смотрится. Как говорится, сбылась мечта идиота. Потому что я всегда мечтала о длинной белой юбке к лету. Ну, наконец-то нашла, подобрала, которая мне нравится. Потом сразу же купила себе тоже вот такая вот в том же магазине белая футболочка. Тоже летняя, она такая легенькая, что даже если ты спотеешь, мне кажется, даже не будет видно. Такая ткань вообще приятная. Вот такая вот белая футболочка. Вот тоже прикупилась. Купила я, значит, вот такую вот рамочку для Никитиного диплома, когда он сделал Prima Communione, когда он сделал, как это называется, не посвящение, забыла по-русски, но я там видео делала, когда ему делали. Купила вот две новые зубные щетки мне, Никите, и купила я себе такие вот свечки с запахом апельсина, потому что мне нравится запах апельсина, вот буду себя успокаиваться. И купила себе такой, ай, горячая зараза, вот такой вот подсвечник, купила себе, для чтобы свечку туда всовывать. И вот она ночью горит красиво и запах издает. И самое главное, что я себе купила к лету. Я надеюсь, видео не выключила. Самое главное, люди, обзавидуйтесь. Будете завидовать мне. Сейчас сюрприз сделаю. Та-дам! Все, я к лету готова. Когда будут солнечные дни, буду одевать эти очки. Как говорится, создай себе сам настроение. У меня сегодня хорошее настроение. Я сегодня, кстати, даже пошла, купила несколько билетиков лотерейных. Ну, выиграла, правда, немного, но 13 евро выиграла. Вот. И удачно пошопим. Ну, очки это я себе для своего настроения купила. Я давно мечтала о таких очках. Красопетка. Ну, вот такие вот дела. Мне мое первое видео. Прикольно. С новой камерой. Пока всем.